Отправляясь в этот сеанс регрессии, я была готова к тому, что регрессант – гиперконтролер, но я совершенно не была готова к тому, что он проспит 2,5 часа из 3. Я честно пыталась вытянуть этот сеанс, потому что регрессант пришел с серьезным запросом, и я хотела помочь. Нам показали совершенно непримечательную жизнь молодой женщины, которая с семьей живет на опушке леса, занимается домашними делами, готовкой и стиркой, а также охотой, ставит капканы в лесу на зверей. Жизнь ее заканчивается трагически. Она тонет во время купания в лесном озере. Такой сеанс вы нигде не услышите. Мало кто из регрессологов отважится на обнародование, но такие сеансы тоже есть. Я получила разрешение от регрессанта на публикацию, но все равно изменила его голос. Несмотря на то, что регрессант проспал большую часть сеанса, он все же сделал для себя много открытий и осознаний. Значит, все мои старания были не зря. Не повторяйте таких ошибок. Если решились на сеанс регрессии, то приходите отдохнувшими и с доверием, в первую очередь к себе. Приятного просмотра. Рассказывайте, что бы там ни происходило, какие бы мысли к вам ни приходили. Поделитесь со мной. Расскажите мне, я хочу услышать, что там происходит. Где эта женщина? Где вы сейчас оказались? Дома на стол накрывает свою картошку. Для кого она ставит картошку в мундире на стол? Есть ли кто-то в доме? Есть ли кто-то в доме? Вы в том же 30-летнем возрасте или, может быть, постарше? Есть ли понимание? Что там происходит? Можете поделиться своими впечатлениями? Что там происходит? Женщина такая, что... Не молчите. Что? Рассказывайте, где вы находитесь? Вы в доме, вы накрываете на стол? Да, на кухне. Что ощущаете? Что там у вас сейчас происходит? События какие-то. Какие события? Давайте посмотрим. Рассказывайте про все события, которые у вас там происходят. Вы женщина? Да, женщина. Ну, где вы находитесь? Что там еще происходит? Или вы где-то в другом месте сейчас оказались? Рассказывайте мне, не молчите. Да, было другое место, не знаю, что это было. А тут поросенок пасется рядом, козочка, гуси ходят влево-право, пару курочек такое. То есть еще хозяйство. Вы видите поросенка, козочку, гусей, все хозяйство. Кто на это хозяйство смотрит? Какими глазами? Вы все та же женщина? Да. Так, и что вы делаете? Вы на улице? Да, стирка. А мы должны узнать про ту вашу жизнь. Как вы стираете? Что там сейчас происходит? Доска ребристая такая. Ага, доска ребристая. Угу. В чем доска? В корыте? Миска алюминиевая. А, миска алюминиевая. Ага. Мы же сейчас уже не стираем таким образом. Расскажите, как вы это делаете? Что вы там сейчас видите? Как вы стираете в этой миске алюминиевой? Что вы там делаете? Расскажите. Как вы стираете? Расскажите нам, как вы стираете. В миске дочка поставила, я мне ту вещь. Рассказывайте, что вы там увидели. Расскажите нам. Расскажите мне, что вы там увидели.
Где вы сейчас? Какие образы, какие мысли вам приходят? Какие события вы смотрите? Капканы ставлю. Капканы ставите. Угу. А кто ставит капканы? Где вы находитесь? Капканы в лесу на тропе. На кого вы ставите капканы? Где вы сейчас находитесь? Расскажите, пожалуйста. Где вы сейчас, в лесу? Что вы там делаете? А если вы нам ничего не расскажете, то мы ничего не узнаем. Не уходите один в этот сон. Поведайте нам о ваших событиях. Вы в лесу или вы в каком-то другом месте? Помещение. Ага, вы уже из леса ушли, вы в помещении. Что вы делаете в помещении? Что вы там делаете? Вы где? Вы кто? Чем вы занимаетесь? Дайте нам больше информации. Вы совсем с нами не делитесь ничем. Вы должны рассказывать нам, озвучивать. Где вы находитесь сейчас? Где вы оказались? Где вы? В лесу, в доме, в помещении? Рассказывайте. Расскажите нам о тех событиях, которые происходят сейчас. Давайте я сейчас попрошу, мы с вами будем двигаться дальше. Я попрошу вас оставить эту сцену, где вы сейчас находитесь. Я попрошу вас выйти из этой сцены, где вы сейчас находитесь. Вы слышите меня? Да. Мы выходим из этой сцены, где вы сейчас находитесь, и мы перемещаемся вперед, в последний день того вашего воплощения, когда вы, как душа, покинули ту вашу оболочку. Расскажите, что там происходит, что вы видите, кто находится рядом. И вы сейчас не испытываете никаких физических ощущений. Что там происходит? Пошла также на рассвете искупаться. И что там произошло? И утонула. Судорога схватила, да и утонула. Схватила судороги, и вы утонули.